Здравствуйте, мои дорогие друзья! Здравствуйте, мои дорогие, самые лучшие подписчики и гости моего канала. Девчонки, лето на носу, и пришло время нам шить летние сумочки. Вы знаете, когда я включаю свой мобильный телефон, мне всегда YouTube предлагает видео для просмотра. И это, как правило, пэтчворк, лоскутное шитье или что-то из старых джинс шьют мастерицы. Ну, я так посмотрела и подумала, пришло время мне тоже этим заняться. Я никогда раньше не шила пэтчворк и никогда раньше не шила ничего из старых джинс. В качестве технологии пэтчворка я выбрала вот такую. Вот здесь вот хорошо видно вот на этой сумочке. В чем состоит суть? То есть мастерицы берут, как правило, два круга, побольше, чем у меня. Два круга, это из хлопчатобумажной ткани. Они соединяют, сшивают их между собой, выворачивают. И потом из них создают вот такие вот блоки. И потом я вспомнила о видео, которое я когда-то смотрела, наверное, года 3 назад, одной бразильской мастерицы. Ее зовут Клаудия Виана. Советую вам к ней заглянуть. Она классная мастерица. И она там шила сумку тоже вот с таким пэтчворком. То есть она брала джинсовый круг и в середину вставляла кружево. И сразу я подумала, какая это классная идея. Ведь если мы возьмем ткань, которая не осыпается, ну, конечно, джинс имеет право осыпаться. Мы возьмем ткань, которая не осыпается, и таких тканей у нас существует очень много. У нас есть возможность вставить в середину какой-то квадратик, все равно какой, это может быть какой-то веселый хлопок или еще что-то, все равно какая-то сетка, в общем, возможностей море. И вот сделать вот такую вот красоту. Значит, не осыпающиеся ткани. Это, как вот, например, искусственная кожа. Она тоже не вся существует, которая не осыпается. В моем случае она не осыпается. Это может быть, например, плотная плащевка есть, которая не осыпается. Есть ткани водоотталкивающие. Это, вот, мне кажется, самый лучший вариант. Они бывают очень разные. Бывают однотонные, бывают с таким цветочным принтом. В общем, возможностей и идей сразу у меня в голове появилось очень-очень много. Можно шить, например, из фетра. Фетр бывает тоже разный. Бывает плотный, с ним немножко сложно работать, и бывает тонкий. Мне кажется, можно красоту создать, ой-ой-ой, какую, девчонки. И, наконец, Оксфорд 600. 600-й Оксфорд, вот в моем случае я сумочку шила из 600-го Оксфорда, он вообще не осыпается. Я вставила квадратик в серединку. Это такая бархатистая розовая ткань. И, по-моему, вот это сочетание серого и розового смотрится, по-моему, неплохо. Когда вот этот я блок свой создала, я подумала, а почему бы этот блок не простежить на поролоне? Вы знаете, когда я это сделала, я была просто в восторге. Эффект потрясающий. Вот здесь это, конечно, не очень видно, но когда вы будете смотреть мастер-класс, вы это увидите. Это, конечно, не обязательно должен быть поролон. Вы можете на синтепоне простежить, вы можете все равно на каком уплотнителе, это все равно, но обязательно простежить. Эффект, еще раз повторяю, просто потрясающий. Значит, я этот раз, когда шила сумочки, у меня такая мысль возникла, чтобы придумать такого новенького. Такая первая идея моя была следующая. Вот посмотрите, вот эта сумочка моя пробная. С одной стороны она вот такая, а потом мы переворачиваем, и это совсем другая сумочка. Как вам такая идея, девчонки? Напишите в комментариях. Мне очень понравилось. То есть сумочку можно носить хоть с этой стороны, хоть с этой. По-моему, эта идея прекрасная. В этой сумочке я сделала обыкновенные карманы. В качестве подклада я взяла очень такую приятную бархатистую ткань и сделала 4 кармана, отделала их такой большой лентой из искусственной кожи. Внутри, конечно, все очень красиво. Но вот в этих 2 сумочках у меня тоже появилась новая идея. Вернее, эта идея не новая. Я увидела такой способ пошива карманов на канале. Называется этот канал
можешь и ты. Там девочка шьет сумку, такой шопер, вот с такими карманами интересными. И я эту идею, конечно, взяла себе на заметку, сделала свои какие-то изменения и применила их в создании моих сумочек. То есть внутренние карманы будут шиться по новой технологии, друзья. И также по этой технологии я изготовила и карманчик сзади, на спинке сумочки. Мне эта технология понравилась. Вот смотрите, вот эта сумочка имеет короткие ручки. Вот эта сумочка имеет ручки подлиннее. Здесь размер ручек, которые предусмотрены, чтобы носить эту сумочку вот так вот на плече. Кстати, вот по этой сумочке будет мастер-класс. А вот в этой сумочке ручки покороче. И тогда, конечно же, вы захотите пришить шлевки, чтобы притом прицепить туда ремешок и носить эту сумочку через плечо или на плече. Но всегда возникает проблема. Когда мы пришиваем шлевки, обычно их пришиваем мы вот сюда, вот боковые швы, вот как на этой моей кожаной сумочке. Вот. Но здесь у нас всегда образуется утолщение. И чтобы этого избежать, вот, пожалуйста, шлевки можно пришить впереди и сзади. То есть вам не нужно мучиться и пришивать эти шлевки вот здесь, вот в такое утолщение. Вот это вот идея. Значит, ну, конечно же, я сшила еще и из старых джинс. Вот такой большой, просто шикарный шопер, девчонки. Это из старых джинс. Про эту сумочку я вам расскажу во второй части моего видео. Ну что, я вроде бы вам все рассказала. Да, пользуясь случаем, я хотела у вас спросить совета. Вот смотрите, у меня вот такая вот куча есть носовых платков. Вот когда я начала смотреть эти видео по пэтчворку, по лоскутному шитью, я вспомнила про них. Вы знаете, этим платочкам, наверное, лет 50, а может быть и больше. Они мне достались по случаю. Они из батиста. Сейчас они подкрахмаленные. Но если их постираешь, это будет очень и очень тонкая ткань. Поэтому ну не могу я придумать, вот что можно из них шить. Это, конечно же, красота. Вот посмотрите, какие красивые рисунки. Короче говоря, если у вас есть идеи, девчонки, напишите мне в комментариях, что можно сделать вот с этой вот красотой. Посмотрите. Ну это вообще, ну просто красота. Ну вот, я вам вроде бы все рассказала. Значит, сейчас мы эту сумочку рассмотрим еще раз поближе и приступим к пошиву. Впереди у нее выполнен пэтчворк. Сзади сумочка, детали простеганы. Я вам сейчас скажу ее размеры. Внизу ширина сумочки составляет 30 сантиметров, сверху 37. Высота сумочки 27 сантиметров и донышко 14 сантиметров. Высота ручек составляет 31 сантиметр. Итак, как вы уже заметили, донышко у сумочки широкое. Сзади у нее имеется карман на магнитной кнопке. Вот такой вот замок, или как, молния, вот так выполнена. Вот так вот сумочка выглядит внутри. С одной стороны у нее имеется такой большой широкий карман. И с другой стороны у сумочки имеется карман, тоже очень широкий карман на молнии. У сумочки предусмотрено вставное донышко. Все детали, все размеры деталей вы найдете в описании под видео, друзья. Сумочка выполнена из ткани Oxford 600, из плотного Оксфорда. Ну, вроде я все рассказала, вроде я все показала. Давайте приступим к просмотру мастер-класса. Для пэтчворка нам понадобятся круги 24 штуки. И, значит, шаблон для круга вам понадобится и шаблон для квадрата. Шаблон для круга я рисовала вот такой вот тарелочкой. Он у меня в диаметре 11 сантиметров. 11. И шаблон квадрата
7,5 на 7,5 на 7,5. Значит, что очень важно. Вот смотрите, вы перед тем, как пришивать квадратики, вы нарисуете на каждом кружочке, по шаблону обведете вот этот квадратик. И что очень важно, вот здесь вот должно оставаться место от среза. Я в моей пробной сумочке сделала такой шаблон от среза до среза, это была ошибка. Поэтому вот видите, он не доходит, уголочки не доходят до среза. Значит, вы сейчас на каждом обведете шаблон, на каждом кружочке, и потом мы будем все это пришивать. Нам нужно сделать 4 полосы, в каждой полосе должно быть по 6 кружочков. Передняя часть, вот это вот наш пэтчворк, он не будет переходить в донышко, он только будет впереди. Итак, вот наш круг, намеченный квадрат, совмещаем и пришиваем. Старайтесь пришивать не от самого края, немножко надо отступить. Закрепку делать не обязательно. Ну вот так вот. На одну полосу нам нужно 6 штук. Раз, два, 3, 4, 5, 6. И теперь начинаем их сшивать. Ложим мы их вот таким вот образом. Соединяем, смотрим, чтобы квадратики совпадали. Можете заколоть при желании. И сшиваем. Здесь уже закрепочку нужно сделать обязательно. Ну вот так вот должно быть. Пришиваем вот по нашей намеченной линии. Следующий пришиваем. Смотрим, чтобы наши квадратики совпадали. Вот я вижу, что не совпадает, что наш круг совпадает. И пришиваем. Вот, и таким образом соединяем 6 кругов. Ну вот, мы соединили 6 кругов. И таких полосок у нас должно быть 4. Теперь можно разгладить каждую из 4 полос. Вот таким вот образом разгладить хорошенько. И потом будем соединять их между собой. Ну вот, полоски готовы. Вот посмотрите, друзья. Вот видите, вот здесь вот о чем я вам говорила, что квадратик не должен доходить среза этого круга. И вот это вот как раз сейчас и видно. Вот здесь, посмотрите, вот это вот расстояние, где мы будем пришивать. И теперь мы наши полосы будем соединять. Соединяем. Смотрим, чтобы наш квадрат здесь совпадал. Вы можете, конечно, это все заколоть булавочками. Я, как всегда, это делать не буду. Смотрю еще раз. Соединяем квадратики. Извините, да, и квадратики, и кружочки. Вот я смотрю, чтобы они здесь у нас ровненько совпадали.
Ну вот, посмотрим сейчас. Серединка у нас закрыта, теперь красиво, вот здесь. Видите? Потом мы еще будем делать отстрочку, и все это пристрочится, но серединка у нас красивая. Вот и так мы пришиваем все 4 наши полосы, и потом мы это опять все отглаживаем. Нашу красоту. Ну вот, наша деталь пэтчворка готова. Вот так вот это выглядит. Что я хочу сказать. Если вы будете шить из искусственной кожи или из ткани, которая плохо разглаживается, я вам советую вот здесь проложить строчки. С одной стороны и с другой стороны, чтобы лепесточки хорошо развернулись. Теперь эту деталь нам нужно простежить на поролоне. Я вот здесь уже приготовила поролон, он у меня на основе джерси 5 мм толщиной. Теперь пойдемте делать стежку. Итак, я приколола булавочками мою деталь с 4 сторон к поролону. И теперь для начала нам нужно проложить, то есть прострочить квадраты, как чтобы вам было видно. По центру, прямо по центру лепесточков. Прокладываем строчку по центру лепесточка в одну сторону и в другую сторону. Я это уже сделала. И теперь можно пришивать лепесточки. По самому краю, может 2 миллиметра. Ширину стежка сделайте поменьше, чтобы вам легче было их разворачивать. Я вот сейчас себе тоже сделаю поменьше. Вот в одну сторону разворачиваем и в другую сторону. Ну вот так. Я надеюсь, вы поняли. Так мы пристрачиваем все лепесточки. Ну вот лепесточки я пристрочила. Вот так вот это выглядит. Вот. Теперь просто стежим от уголочка в уголочек, от уголочка в уголочек. Здесь уже можно ширину стежка поставить побольше. Чем больше стежков, девчонки, тем лучше закроется серединка вашего цветочка. Ну вот так мы делаем в одну сторону и в другую сторону. Ну вот, наша деталь готова. Я сейчас еще раз коротко объясню для тех, кто, может быть, не понял. Итак, мы сначала стяжили квадраты, вот так вот, в одну сторону и потом в другую сторону. Потом мы пришивали лепестки в одну сторону и в другую сторону. И потом мы стяжили по диагонали. Вот так вот. По кругу, не отрываясь. И потом, после того, как все готово, можно вот здесь вот проложить строчку. Не можно, а нужно. Вокруг. Итак, в принципе, наши вот эти серединки цветочков, они выглядят нормально. Вот, посмотрите. В моей пробной сумочке они выглядели ужасно, вот эти серединки. И поэтому я, конечно же, ставила клепки. Но здесь я решила тоже вставить. Мне нравится, как это выглядит. Вы можете этого не делать, это на ваше усмотрение. Я клепки все-таки сделаю. Ну вот, друзья, по-моему, красиво.
Я сейчас скажу, я все, конечно, сделаю. Я вам сейчас скажу размер, который у меня получился. Так, 45. Я замеряю вот как раз вот здесь, вот, где заканчивается наша ткань. 45 на 30. Я обрезала поролон, и вот здесь вот лепесточки тоже немножко обрежьте. Ну вот, готово. Вот, посмотрите. Красиво получилось. Честно говоря, я сомневалась, делать это или нет. Потому что, когда мы пробиваем здесь дырочку, мы разрезаем нитки. Но потом я подумала, что все-таки, наверное, клепка эти нитки потом хорошенько закрепляет. Я надеюсь, что они не вылезут. Посмотрим. Значит, если вы решите шить сумку, вот как вот эта моя пробная, то есть, когда передняя часть переходит в донышко, то по углам вам клепочки делать не нужно, потому что нам нужно будет вырезать уголочек и уголочек прошивать. Не забудьте, наша деталь будет только впереди. Наша деталь не будет переходить в донышко. И я вам сейчас скажу размер моих клепочек. Значит, диагональ, ширина шляпки составляет 8 мм, и сама ножка 6 мм. Это самый хороший вариант. Ну, вы как и видели, я сначала пробиваю, подкладываю туда металл, пробиваю сначала дырочку точно посередине. Вот у меня здесь, вот посмотрите, получилось не посередине. Вытащить ее потом будет невозможно. Значит, пробиваем дырочку таким вот пробойником и потом вставляем с одной стороны и с обратной стороны закрепляем. И потом вот этой частью, здесь у нее тоже выпуклая часть, и потом то же самое, там у нас металл, и мы их хорошенько заклепываем. Давайте займемся спинкой сумочки. Итак, нам понадобится одна деталь из подкладочной ткани 45 на 22. Подкладочная ткань это у меня Оксфорд 200, тонкий Оксфорд. И две детали из основной ткани, это у меня плотный Оксфорд 600. Итак, 46 на 29 и 46 на 38. В готовом виде они должны соответствовать размеру 45 на 28. Я по 1 сантиметру прибавила, потому что когда я простяжу это на поролоне и проглажу, поролон даст усадку, и потом будем смотреть. Будем подгонять под правильный размер. Итак, я взяла поролон. Поролон у меня 5 мм, с одной стороны он на основе джерси. И мне нужно нарисовать узор моих ромбиков под углом 45 градусов. Я покажу это еще раз, как я это делаю. Нахожу середину, центр детали. Вот центр моей детали. И вот такой вот линеечкой. Здесь тоже есть отметка 45 градусов. Эту точку я совмещаю с точкой на моей детали. Ставлю линеечку ровно. И вот линии, которые мне нужно отметить. И рисую сначала 2 линии в одну и другую сторону. И потом при помощи линеечки у меня вот такая вот линеечка. И она у меня шириной 3 сантиметра. Я нарисую мои ромбики, расчерчу мои ромбики в одну сторону и в другую сторону. Вот я уже большую деталь приготовила, все расчертила, заколола с 3 сторон булавочками и начну, как всегда, сначала по кругу вот таким вот образом делать стежку. Ну вот, я закончила стежку моих деталей, обрезала лишний поролон и хорошенько проутюжила. И теперь посмотрим, какой же размер у нас получился. Итак, вот эта вот меньшая деталь получилась у меня 45 сантиметров. Вот как раз сантиметр у меня поролон дал усадку. И 28,5 у меня получилось. 28, а нам нужно 28. Значит, я полсантиметра здесь обрежу. Так, вторая деталь. Значит, точно так же 45 у меня получилось. И высота должна у меня составлять
37, тоже здесь у меня 37,5, тоже полсантиметра я обрежу. Вот так сильно дает поролон усадку, друзья. После того, как я это все обрежу, нам необходимо пришить вот эту деталь, которая у нас была 45 на 22. То есть мы лицом к лицу пришиваем здесь и точно так же пришили здесь и с другой стороны точно так же лицом к лицу. Ну вот, я пришила деталь подкладки кармана, хорошенько разутюжила и проложила строчку. Вот где большая деталь, я проложила строчку вот здесь вот на подкладке кармана. И теперь смотрите, что у нас получается. Вот, мы подворачиваем. Смотрим, чтобы наш карман здесь лег как раз на длину подкладки. Вот так вот. И хорошенько это все проутюживаем. После того, как мы здесь проутюжим, нам необходимо проложить строчку. Здесь, здесь и вот где у нас карман заканчивается. Наметьте себе здесь эту линию и проложите здесь строчку по низу. Можно, конечно, было бы поставить здесь магнитную кнопку, но у меня, к сожалению, серебряные кнопки закончились, остались только золотые, поэтому я сделаю так, без кнопки. А вы, если хотите, можете здесь ставить магнитную кнопочку. Это очень-очень просто. Ну вот смотрите, что у меня получилось. Я все-таки нашла магнитную кнопочку, чему я очень рада, и ее я сюда вставила. Если вы будете тоже кнопочку вставлять, не забудьте вот на тонкой ткани, на подкладке, обязательно с обратной стороны поставить такой укрепляющий кусочек ткани, чтобы она у вас держалась более плотно. Значит, что я хочу сказать, что важно. Когда вы будете пришивать по бокам карман, немножечко сдвиньте его, вот просто при пришивании. Ну вот смотрите, как у меня. Посмотрите. Вот здесь вот я его сдвинула, вот буквально на полсантиметра, чтобы потом у нас будет сантиметр припуск на шов, чтобы потом это у нас зашилось. Вот с каждой стороны. Вот. Немножечко его к центру. Как бы присобрать. Это для того, чтобы когда сумочка наша примет вот такое положение, чтобы она здесь, карман этот, не стягивал нашу заднюю стенку сумочки. Так, значит, здесь я тоже проложила строчку. Вот так это все выглядит. И теперь я скажу в готовом виде, какой размер составляет эта деталь. Ну, 45 это естественно, 45 сантиметров шириной и высотой 43 сантиметра. Потом мы будем смотреть, когда мы будем сумочку соединять, может быть, нужно будет что-то обрезать, но я думаю, что это правильный размер. Итак, 43 на 45. Теперь можно нашу деталь соединить с деталью пэтчворка. Я здесь уже все обрезала. Деталь пэтчворка мы будем пришивать совсем на полсантиметра, чтобы наши вот эти листочки, чтобы наш рисунок не потерял свою структуру, свой вид. Итак, давайте пришьем эту деталь, и потом будем работать дальше. Лицом к лицу и пришиваем. Ну вот, я пришила деталь пэтчворка. Вот что у меня получилось. И теперь смотрим. Значит, донышко у нас будет широкое, будет 14 сантиметров. Вот отсюда смотрим мы и замеряем 14 сантиметров. 14. И теперь смотрим, какой размер у нас сейчас получился деталь пэтчворка. 28 сантиметров у меня получилось. 14 сантиметров донышко. И вот от этой метки мы замеряем деталь задней стенки. Тоже 28 сантиметров. Все правильно. Значит, размер у нас правильный. Теперь нам нужно сложить пополам. Можно здесь заколоть булавочками. И можно вырезать уголочки. Вот к сгибу мы отмечаем 6 сантиметров. И вот здесь в сторону 7 сантиметров. Итак, 6 на 7. Теперь можно уголочки смело вырезать. Ну вот уголочки я вырезала. Вот так вот это выглядит. Вот. И теперь на этом этапе нам можно изготовить ручки. Для ручки нам понадобится деталь. Это у меня уже готовая. Нам понадобится деталь. Ширина
16 сантиметров и длиной 65. То есть я такую предусмотрела ручку, чтобы ее можно было, чтобы сумочку можно было носить на плече. Итак, мы просто сначала заглаживаем пополам. Я думаю, что вы все это умеете делать. Потом к центру заглаживаем вот так вот. Еще раз к центру заглаживаем, сворачиваем. И вот так вот у нас получается. Потом мы прокладываем строчку с одной стороны, с другой стороны. И обязательно проложите строчку посередине. Это делается для того, чтобы потом вам было легче сворачивать, сшивать. И для того, чтобы вот здесь вот потом она не топорщилась, не выступала. Чтобы она здесь красиво, плотненько лежала. И когда вы сложите ручку пополам, вы прокладываете здесь шов. И потом я проложила еще вот здесь шов. Это на ваше усмотрение. Потому что, когда вот так вы в ручку сворачиваете, вот так вот, она здесь очень морщится. А когда вы прокладываете еще сверху строй, так получается, что она не морщится, лежит намного симпатичней. Так что это на ваше усмотрение. Вот это расстояние, на которое я ручку сшивала путем сложения, составляет от начала 8 сантиметров с каждой стороны. Ну вот, ручки готовы, я их хорошенько прогладила еще. И теперь нам можно их пришить. Я наметила центр. И от центра, от центра в сторону проложила 5 сантиметров. 5 и 5. Это будет наметка, где мы будем пришивать наши ручки. Вот таким вот образом. С одной стороны. И то же самое с другой стороны. Давайте ручки пришьем. Ну вот, ручки я пришила. Теперь можно нашу сумочку собрать. То есть мы сшиваем боковые швы. И потом соединяем, сшиваем наши уголочки. Ну вот я шила боковые швы и соединила уголочки. Друзья, вот смотрите. У вас может быть такое смещение, как у меня. Вот видите, немножко выступает. Вот, я сшила. Ничего страшного. Даже можете не обрезать, так просто и оставить. Это ничего страшного. И теперь мы сумочку вывернем и посмотрим, что у нас получилось. Ну вот я вывернула. Все отлично. Теперь нам нужно изготовить замок, молнию. Пока отложим в сторону нашу сумочку. Для этого нам понадобится 4 детали. 2 детали из подкладочной ткани и 2 детали из основной ткани. Составляют они 45 сантиметров шириной и высотой 8 сантиметров. Молния нам нужна 40 сантиметров. Вот, теперь я вставлю в бегунок и будем работать дальше. Ну вот, я вставила в молнию бегунок и вырезала ее, отрезала ее как раз 40 сантиметров. Теперь нам нужно ее пришить к нашим деталям. Вот лицевая сторона нашей основной детали. Находим середину, пришиваем посередине. Потом, после того, как мы пришьем, мы пришиваем деталь подклада. То есть смещаем иголочку ближе к зубцам и пришиваем еще раз. Ну вот что у нас должно получиться. Я хорошенько все это отутюжила. И теперь нам необходимо проложить строчку. Вот здесь вот. Но не от начала, а где-то полсантиметра от начала замочка. Вот так вот. Мы проложим строчку. С одной стороны и с другой стороны. Ну вот я проложила строчку. Вот так вот это выглядит. И теперь нам нужно шить. Вот таким вот образом распрямляем здесь наши припуски на шов. И на расстоянии 1 сантиметр от среза прокладываем строчку с одной стороны. И таким же образом с другой стороны. Ну вот, я проложила строчку. Теперь нам нужно образовать уголочек. Мы распределяем наши припуски на шов по сторонам и складываем. Складываем таким образом, чтобы наш шов был посередине нашей молнии. С одной стороны и с другой стороны. Вот. И теперь
можно заколоть булавочками нашу конструкцию. И потом мы нарисуем линию. Вот я ее уже здесь нарисовала. 7 сантиметров. 7 сантиметров рисуем. С одной стороны и с другой стороны. Вот смотрите. Здесь тоже я уже это сделала. Мы здесь проложим строчку, и можно нам уголочек обрезать. Но перед тем, как обрезать, проложите вот здесь вот такую закрепочную строчку. Вот рядышком, буквально на пару миллиметров от вашего основного шва. Потому что, когда вы уголочек обрезаете, вы обрезаете основную нитку. И у вас может впоследствии это потом разойтись. Ну вот что у нас должно получиться. Теперь можно это вывернуть. И теперь нам нужно вот эту деталь, вот здесь вот проложить строчку вокруг. Но нужно ее прокладывать вот так вот, в таком вот в таком положении. То есть мы вот здесь вот все хорошенько разглаживаем, закрепляем булавочками. Вот именно в таком положении. Все мы здесь закалываем и прокладываем вокруг строчку. Когда вы проложите строчку, у вас обязательно вот эта вот лицевая сторона будет длиннее, чем подклад. Нужно будет просто потом обрезать. Ну вот я вокруг проложила строчку. И потом нам нужно вот так вот сложить замочек, вот эту вот нашу часть. И хорошенько здесь прогладить. И еще нам нужно проложить вот здесь вот строчку. После того, как вы загладите, положить здесь строчку. Вот совсем вот, смотрите, вот на расстоянии несколько миллиметров. Потом этот сгиб нам потом очень-очень пригодится. Ну вот, наш замочек готов. Теперь можно его пришить к сумочке. Для этого сумочку нужно вывернуть наизнанку. И наш замочек тоже вывернуть. И вот таким вот образом. Конечно же, все надо предварительно заколоть. Ну вот, я все приколола, вернее, прищепила прищепками. Не знаю, какое правильное слово подобрать. И теперь я пришью замок к нашей сумочке по кругу. Ну вот, я пришила замок к сумочке. Все отлично получилось. Теперь можно вывернуть и посмотреть, что же у нас получилось. Все получается отлично. Вот посмотрите, теперь мы вывернем наш замочек вовнутрь, чтобы посмотреть, как оно выглядит. Так, закроем. Все нормально, все отлично. И теперь, вот так это все выглядит у нас. И теперь пришло время заняться подкладом. Перед тем, как приступить к изготовлению подклада, я хочу вам дать маленький совет. Вот вы пришили замок к сумочке. И потом вот так отверните и посмотрите. Вот здесь вот на нашей детали, которая пэтчворк, мы делали наверху очень много строчек. И у нас очень маленькое расстояние, припуск на шов оставался. Да? Поэтому вы вот так вот отверните и проверьте, чтобы швы вот здесь вот не выглядывали. Если они выглядывают, то скорректируйте это. То есть вот с этой стороны, вы же здесь видите, где проходит этот шов. С этой стороны проделайте еще строчку. Вот так, чтобы этот шов спрятался. Вот у меня это и произошло, я это сделала, вот я решила вам тоже об этом сказать. И теперь я заглядываю, у меня все мои вот эти вот швы на пэтчворке все спрятаны. Теперь приступим к карманам. С одной стороны карман будет на молнии. Для этого нам нужно 2 детали. Это будет обтачка нашего карманчика на замочке. 2 детали 11 на 35. Потом нам понадобится молния. Вообще у нас будет ширина кармана 27 сантиметров. Я ее вырезала немножко побольше, чтобы было бы удобнее вставлять бегунок. Молния. Теперь нам понадобится деталь 45 на 27. И деталь 26 на 27. Итак, вот на этой детали, которая у нас 45 на 27, мы рисуем здесь ориентировочную линию на расстоянии от среза 13 сантиметров. Нашу молнию мы разъединяем. И вот таким вот образом к этой метке, вот
лицевая сторона молнии, лицевая сторона нашего карманчика. И вот таким вот образом мы молнию пришиваем. Ну вот, молнию пришила. Вот так вот это выглядит. И теперь мы делаем следующее. Мы подворачиваем вот таким вот образом. Вот на ширину замочка. И здесь заглаживаем. Заглаживаем и проделываем еще раз строчку. Теперь поближе к зубцам. Вот что у нас должно получиться. И теперь отворачиваем. Здесь проглаживаем и прокладываем декоративную строчку. После этого вторая половина молнии. Вот смотрите, мы ее накладываем вот таким вот образом. То есть зубцы лицом к лицу. И с обратной стороны тоже пришиваем. После того, как мы это сделаем, мы берем нашу вторую часть лицом к лицу, там, где у нас 27 сантиметров. И вот таким вот образом, ближе к зубцам, мы прокладываем еще одну строчку. Вот так вот. Ну вот, я все пришила. И теперь смотрим. Вот здесь вот я уже проложила строчку. И теперь необходимо такую же строчку декоративную проложить вот здесь внизу. Ну вот, что у нас должно получиться. Теперь складываем. Вот это будет наш карманчик. Теперь можно сначала загладить, а потом вставить бегунок. Ну вот, я вставила бегунок. И что я вижу? Да, нам надо еще вот здесь строчку проложить. И что я вижу? Наша деталь должна соответствовать нашим боковинкам, то есть 35 сантиметров. У меня получилось длиннее. Что-то я где-то допустила ошибку в расчетах. Но это ничего страшного. Вот смотрите, вот здесь у нас чересчур большое расстояние. Это даже хорошо, что мы можем сейчас это убрать, чтобы карманчик был не так низко в сумке. Значит, мы отмечаем 35 сантиметров от низа. Вот так вот. Где-то я ошиблась в расчетах. 35 сантиметров нам нужно в готовом виде. 35. Вот здесь мы отмечаем. Сверху, друзья, сверху, да? Я даже, честно говоря, обрадовалась. И мне показалось, как-то у меня низковато карман получился. А потом, когда замерила, и потом обрадовалась, что хорошо, тогда я могу сверху вот это вот убрать. Вот это я обрежу, и теперь у меня получится карманчик 35. То есть он соответствует размерам наших обтачек. Я это сейчас обрежу, и потом пришью обтачки лицом к лицу. Вот так вот, с одной стороны и с другой стороны. Ну вот, половина подкладки нашей сумочки готова. Что я не сделала и что я вам очень советую сделать, проклеить все детали флизелином. Я это не сделала. Как-то вот мне кажется, это тонковато. Я привыкла, я люблю, чтобы подкладка в сумке была такая стабильная и ровненькая, чтобы она там не болталась внутри. Теперь она у нас имеет правильные размеры. Это значит, что она шириной 45 сантиметров и высотой 35. Теперь займемся второй половиной подкладки. Для этого нам необходимо выкроить деталь 70 сантиметров длиной и шириной, так же, как и в первой половинке, 27 сантиметров. Нам необходимо нарисовать ориентировочные линии. Первая линия будет от верхнего среза на расстоянии 8,5 сантиметров, потом 17 сантиметров и еще раз 17 сантиметров. Вот эта вот нижняя линия, это будет верх нашего карманчика. И поэтому мне очень хочется этот верх укрепить, чтобы карман не оттопыривался, чтобы он там не болтался, а имел более-менее такую красивую, стабильный вид. И для этого я выкроила вот такую вот полоску из основной нашей ткани, из Oxford 600, он такой плотный. Я ее сейчас здесь вот посередине пришью. Ну вот, я пришила мою стабилизирующую ленту, наметила здесь середину, и теперь можно карман сворачивать. Вот так вот. Хорошенько все мы это прогладим.
И можно вот здесь, где мы пришивали вот эту ленту стабилизирующую, проложить строчку. Ну вот так выглядит мой карман на этом этапе. Вот я здесь проложила строчку, хорошенько все загладила. И теперь делаем контроль. Проверяем размер. У нас должно быть здесь 35 сантиметров, все совпадает. И ширина 27. Теперь нам необходимо проложить строчку вот здесь вот по низу нашего сгиба, вот по этому сгибу. Вот здесь мы проложим строчку. Но можно проложить еще по бокам для стабилизации. И потом мы пришьем боковинки. Лицом к лицу вывернем и проложим декоративную строчку. Давайте это сделаем. Ну вот, обе детали нашей подкладки готовы. Вот так вот я вот проделала здесь такую двойную красивую отстрочку. Я решила наш лейбл пришить на внутренний карман. Давайте теперь вырежем уголочки. Уголочки нам нужно вырезать 7 на 7. Вот. Вырежем уголочки, потом мы сошьем боковые швы, потом мы сошьем внизу, вот от боковых, от этих уголочков совсем немного, чтобы оставить место для выворачивания. Потом мы соберем наши уголочки, сошьем, и подклад будет готов. Ну что, подкладка готова. Вот так вот все выглядит. Я соединила уголочки, шила боковые швы и оставила вот такое вот место для выворачивания. Теперь можно наш подклад, нашу подкладку соединить с основной сумочкой. Я уже ее вывернула наизнанку. И теперь вот у нас лицевая сторона сумочки и лицевая сторона подкладки. Сразу определитесь, где вы хотите, чтобы у вас был карман на замке. И теперь все я здесь соединю. Вот я соединила подкладку с сумочкой, с основной. Ну вот, сумочку я вывернула и зашила место для выворачивания. Что я вам хочу сказать? Несколько советов. Значит, когда будете пришивать замок, подклад, нужно, чтобы молния была всегда открыта, потому что потом ее будет открыть очень сложно. Потом еще один совет. Вот смотрите, здесь у нас такой получился большой карман. Мне очень понравилось, что я его здесь укрепила, но можно из него сделать два, чтобы так вот не оттопыривался он в сумочке. И еще один совет. Вот смотрите, я молнию пришила неправильно. То есть она у меня будет закрываться назад. Вот смотрите. Она у меня закрывается назад. Вот если я буду в правой руке сумку носить. Но если я себе сумку эту оставлю, то это нормально, потому что я левша, ношу сумку слева. А вы это учтите, когда будете пришивать замок, чтобы замок закрывался вперед. Так, ну вот что у нас получилось. Теперь замочек нам нужно вставить вовнутрь. И первое, что нам нужно сделать, очень хорошо прогладить. Вот здесь все очень хорошо прогладить. Вот так. И прям с паром очень тщательно. Ну вот я прогладила хорошенько все. И теперь вот смотрите. Вот здесь вот я вам говорила, что вот этот шов нам потом пригодится. Видите, вот мы молнию сворачивали и пришивали. Теперь нужно вот так вот вручную вот здесь вот подшить. Вот, просто вручную подшить. С одной и с другой стороны. Ну вот, я пришила. Вот так это выглядит. Это мы сделали для того, чтобы вот здесь вокруг не прокладывать строчку. Если мне не нравится, что если я здесь проложу строчку и рисунок испортится. Поэтому я решила эту строчку не делать. Но если вам эта строчка не мешает, то можете ее сделать, но только впереди. Здесь будет трудно вам. Здесь у вас утолщение. Вот только впереди проделайте строчку. Тогда не нужно будет пришивать вручную замок. Так, значит, сумочку нужно очень хорошо прогладить. Вот я при помощи вот такого вот рукава одевала и хорошенько-хорошенько прогладила всю вокруг. И донышко тоже. Прям вот так вот, таким образом. И хорошенько с паром прогладила. С каждой стороны. Что теперь? Теперь очень важно, нам нужно укрепить донышко.
потому что сумка наша мягкая, донышко у нас широкое, его надо обязательно укрепить. Для этого я сделала уже такое вставное донышко. То есть я взяла очень плотный картон, сшила такой мешок. Вот здесь вот надо побольше оставить места, чтобы подвернуть. Вот здесь вот подвернем и вручную можно потом зашить. Вот, я подвернула, можно еще раз отгладить и зашить вручную. И когда мы вставим донышко, во-первых, внутри сумочка будет очень красиво смотреться. И смотрите, сразу такая стабильная форма появилась у сумочки. Вот посмотрите, как внутри все выглядит прекрасно. Вот теперь мы застегнем и посмотрим, что же у нас получилось. Ну вот. Сумочка легкая и, по-моему, очень симпатичная получилась. Я еще сейчас все опалю вот эти вот ниточки, которые торчат. Это можно все опалить. И сумочка готова. Вот она, наша красотуля. Если кто-то из вас решит шить вот такую сумочку, как моя пробная, для этой сумочки нам понадобится 60 кругов и 60 квадратиков. Не пугайтесь количества, делается это все просто. Конечно, занимает немножко больше времени. Нарисовать, обрисовать шаблон круга и потом вырезать, все это разрезать на полосы. И садитесь, например, у телевизора и потихонечку вырезаете. Что хочу сказать, начинала я вырезать большими ножницами, как-то мне показалось это не очень удобным. И я потом взяла ножницы поменьше, и это намного-намного проще. Такие средние ножнички. Значит, что здесь в этой сумке? Вот посмотрите. Видите, донышко коричневое, только передняя часть белая. Это значит, что вот к этой части я 1, 2, 3, 4 полосы сделала белый и последнюю полосу пришила коричневую, чтобы донышко у меня было одного цвета. Вот это учтите. Кстати, если вы смотрели видео, где я рассказывала про мою бытовую машинку, я вам там говорила, что декоративную строчку можно использовать для выполнения ремешка. Посмотрите, какой красивый я сделала ремешок. Вот с использованием декоративной строчки. Посмотрите, какая красота. Мне очень понравилось. И ремешок получился, конечно же, просто такой идеальный.